Мое любимое число 7, Диана, думаю, 7. Мое любимое число 7, Димона, скорее всего, тоже 7. Мой любимый цвет черно-белый, Дианы, думаю, желтый. Как зон. Мой любимый цвет желтый, а Димы белый. Наверное. Мой любимый сериал это «Дневники вампира», Дианы, думаю, это «Отель Гранд». Ну, это кухня, «Отель Леон», ну, это вся движуха, но «Отель Гранд» нас скажет. Мой любимый сериал Гранд Леон, а Димы, наверное, кухня. Мой любимый бренд одежды это Nike, но я, в принципе, все ношу. У Дианы, она вообще все носит, то есть она вообще все, что есть, она то и носит. Мой любимый бренд одежды Nike, а Димон, скорее всего, тоже Nike. Или Style. Ё-моё! Не знаю, короче, пускай будет Style. Любимое время года. У меня лето, у Дианы весна. Мое любимое время года это лето, а Димона, скорее всего, зима. Или тоже лето. Наверное, лето. У меня